Всем здравствуйте. С вами сегодня мы, петухи. Сегодня я решил снять 2 видео за этот год. Вот вы сейчас должны это удивиться, да? Но этот ролик вообще не был большим. Тот ролик шел 4 минуты, потому что я упал, ушел плакать в кроватку. Ну, мне пришлось сильно прям поплакать. Поэтому сегодня мы идем играть вот это. Наверное, вы уже поняли, что за игра. Это игра от разработчиков Schoolboy Runaway. Метелих, старинная игра, наверное, все уже поняли и видели. Когда заходили в Schoolboy, они видели это все. Ой, извиняюсь, я конченый дебил. Так, ну что, давайте выберем. Я даже не знаю, кем, чтобы нам выбрали. Давайте мы сыграем за... Ночь Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. К часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу и села в городское такси. За окном машины ничего не было видно, была сильная метель. Извиняюсь, дебил нажал. Но да ладно. Сразу. Болтики, значит, у нас, да, там? Что-то надо было сделать такое, чтобы мы смогли сюда выйти. Дверь привинчена болтом. Что значит это? Что? Меня уже за кибербулли. Что делать? Игра для слишком опытных людей. Чего? Чувака. Стоп. Нужно поскорее найти выход. Да, мы поняли. Конечно, надо найти. Ты что, тупая, что ли? Он закрывается, все понял. Твою же. Что за шум? Нужно вернуться. Надеюсь, он ничего не заметит. Чё? Сейчас спокойно, чё? Ух ты, курс. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Попалась! Козлы. Я вас запомнил. Убили невинную женщину по имени Артом. Ладно, мы
Мы не будем пытаться на них обижать. Так, сейчас попробуем пройти все по стелсу. Откройся ты. Нужно поскорее найти выход. Не услышал, надеюсь. Так, генератор, я понял, мы не включать не будем. А, он дрыхнет. Так, с другой стороны. Ветрянушки есть. Чистый лист бумаги. Капкан. Ты чё, чувачок? Кто? Нет. Кровновка. Надо все поговорить. О, ведро. Что-то мешает открыть дверь. Слушай, даже не знаю что. А как его вернуть-то вниз? Ладно. Ведро. Может мне ведро надо поставить? Я не знаю, что мне надо с ним сделать. Кстати, да. Ведро надо куда-то поставить. Да не, ты что тупой, что ли? Точно, надо куда-то ведро ебнуть. Покажите предмет. А, стоп. Лед. Может, что-то за льдом будет? Название, раствор, количество, стоимость, всячество. Что, дед, сама ебнул-то что? Что мешает? А. Я понял. Тогда, чтобы получилось, надо убить. Твою же. Ты что там шумишь? Надеюсь, он ничего не заметит. Да заметит, убьет меня. Толпаный компрессор. Согласен. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Времени не было. Надо в следующий раз прийти. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Кто закрыл дверь? Какую дверь? А! Ты шо, дед? Ага! Попалась! Ах ты, дедуля. Я тебя запомнил. Мы снова на месте, так. Ручку верните на базу. ЗЗ. Это скотина ручку двери забрала.
Я тебя запомнил. Нужно поскорее найти выход. Ага. Играешь с огнем. Угу. И ведро убрал. Дед, положи уже ящик на видном месте. Короче, я так понимаю, что только нужно компресс вырывать. Нет. Что за шум? Надеюсь, он ничего не заметит. Надеюсь. Даже молимся. Долбаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. 6:05. Всё. Ага! Ты что, дедуля? Попалась! Пошел. Эх, вот только все узнали. Да, мы поняли уже, спасибо. Угу, со мной ты больше не поможешь. Нужно поскорее найти выход. Все убрал. Ага. Я так понял. Вы меня обманываешь. А, запомнил. Смысл? Фрэнк. Здесь пусто. Здесь может это быть. Прям капкан. Сейчас быстренько врубаем компресс. Твою же. А что за черт? Надеюсь, он ничего не заметит. Опа. Поставь на место. Долбаный компрессор. Во-во, дед целостный. Ага! Попалась! Ну что такое? Не, сейчас вот последнюю смерть отыграю, просто ухожу навсегда опять в тильт. Мне будет 50 лет. А, лом козлина спрятал. Вот отыночку санитарную можете спрятать, да? Ну, гаечный ключ, у него ума не хватает спрятать. Нужно поскорее найти выход. О, понаставлял тут всякой пизды. Чистый лист бумаги. А, сохранился. А, спалился.
что мне нас не делать? Компьютер могу раздолбать. Год. Твою же. Так, Ты да. что там шумишь? Надеюсь, он ничего не заметит. Все вроде. Да быстрее где-то. Долбаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату.